Приветствую тебя на своем канале, я Ольга Чернобривец. Мы познакомились с семьей Грациано, фермерами, а сегодня посмотрим. Утречком горит камин. Это не роскошь, а это просто необходимость. Камин не просто для украшения в крестьянском доме. В него вмонтирован котел со всеми датчиками. Система обыкновенного отопления. Благодаря дровам мы получаем горячую воду в системе отопления и в ванной комнате. На кухню, посудомоечную, стиральную машину. А это в камине уже жарятся первые каштаны из урожая нынешнего года. Come si dice in russo? In russo жареные каштаны. Жареные. Жареные каштаны в итальянской семье это то же самое, что у нас жареные семечки подсолнуха. Вся семья собирается вокруг камина, у сковородочки, на которых они жарились. И идет разговор, идет обмен новостями дневными под хруст корочек каштанчиков. А это дерево подбросила в камин я сама первый раз в жизни. Я поддерживаю камин. Какое ощущение! Любишь путешествовать? Жми внизу на ссылочку, открывай мир и зарабатывай при этом.